Бердск славится своей живописной природой, множеством пляжей и лесным массивом. Туризму в городе уделяется особое внимание. Жителям города предложили заглянуть в историю развития туризма на выставке «Рюкзак, палатка и костер». Здесь множество локаций, посвященных рекам, морям, лесам, горам и скалам. Туристическое направление в разной степени присутствовало в Бердске. Манили бердчан и другие уголки нашей страны. 60 лет назад бердские спелеологи покоряли пещеры Красноярска, Алтайского края и Хакасии. В Бердске с 70-х вплоть до 90-х годов существовала секция спелеологии на Бердском электромеханическом заводе. Энтузиасты делали картографические записи открытия новых пещер. Один из участников Бердской секции спелеотуризма изобрел особый способ спуска в пещеры, который потом использовался во всей России. Еще на нашей выставке можно увидеть и услышать имена известных людей, бердчан, которые были туристами. Таким, например, туристом, который покорял Алтайские горы, был известный художник, участник Великой Отечественной войны Владимир Шарнин. Владимир Шарнин – это автор той самой, пожалуй, самой известной картины, которая есть в Бердске, это картина «Старый Бердск». В 300-летие как раз именно эта картина была размещена на почтовом конверте и стала известна на всю Россию. Среди авторов выставки – люди, занимающиеся туризмом. Велосипедный туризм – это самый дешевый способ путешествовать. Купил велосипед и поехал. В течение 5 лет школьники едут на велосипедах по всей России. Московский тракт – это почти 7000 километров. Примерно по 1500–2000 километров за сезон мы проезжаем. Выставка рассказывает и об исторической тропе купца Горохова. Ее начало находится в том месте, где когда-то находилась Гороховская мельница. Она отмечена не привычными указателями, а кормушками. В регионе реализуется проект, направленный на развитие внутреннего туризма «Большая Обская тропа». Этот маршрут можно преодолеть разными способами. Можно пешком, можно на велосипедах, на машине. Маршрут он рассчитан на разные категории путешественников, туристов и спортсмены. И кому нужно погулять. Маршрут начинается от самого музея, и это продолжение музейных залов, и люди уже им проводят экскурсии по набережной, и дальше можно идти. Это уже музейная тропа. Познакомиться с природой нашего города можно с воды. Водные прогулки становятся все более популярными среди бердчан и гостей города. Есть в нашей области и другие удивительные места. Самое интересное – это, несомненно, Бердские скалы. Это маршрут не на Обском водохранилище, это Маслянинский район. Скальные выходы Салаирского кряжа на реке присутствуют. Туризм позволяет жителям узнать больше о родном крае.